Ну что, сегодня мы проиграли с неловким счетом 1-4. Гриш, что все-таки случилось? Почему такой счет? Ну, глупые ошибки в начале первого периода, потом тяжело собраться уже было, как бы, можно сказать, не шло чуть-чуть, и много меньшинства, все это накапливается, ну и вот он итоговый счет такой у нас. Можно ли списать это поражение на отсутствие Бусыгина и Хамидуллина? Да я думаю, нет, как бы, что, мы все ребята бьются, все стараются, кого-то не хочется выделять. Я думаю, что это причина не в этом. А не сыграла свою роль психология, то, что на предсезонке проиграли им и на турнире Ступино крыльям тоже проиграли в финале? Да нет, я думаю, это ничего не сыграло. Это предсезонка, уже все забыли эти игры, надо выходить, биться на эти матчи, и никто не вспоминает. Наоборот, это как бы, принципиальный соперник, надо больше настраиваться, и никто не держит в голове там то, что вот психологически какие-то проблемы. Просто хорошая игра, как война. Ну, вот так получилось. Нельзя дома так играть абсолютно. Будем разбираться, надо забывать это и выходить завтра на бой на новый. Каким образом тренер просил исправить ситуацию в перерывах? Ну, нам надо было добавлять в атаке, больше бросков делать, где-то на удаление идти. Но опять же, как нельзя выиграть игру, если у нас там столько меньшинства во втором периоде, вроде договариваемся. Ну, будем исправлять эти ошибки. Я думаю, завтра будет другая игра, и мы сделаем нужные выводы. Если брать по всей игре, исключая ошибки, с этим соперником можно играть? То есть дает играть? Ну, конечно, можно со всеми, нужно играть, и можно, потому что все команды сейчас равные, никто не хочет уступать. И надо просто начинать более собранно, более активно, и тогда будет все в порядке. И нету таких команд, которые не дают играть вообще. Все в наших руках, и мы должны работать над собой, над игрой над своей.